4 ноября 2020 год. В районе Приозерского шоссе установили камин из натурального камня с полками из мрамора, это Имперадор Дарк, и вставками из песчаника. Задачей было подобрать облицовку именно с деревянной балкой, что мы и сделали на фигурной. Это массив дуба. Очень аккуратно, очень приятно. В дальнейшем заказчик ее еще покрасит лаком. Помимо облицовки здесь мощная каминная топка 14 киловаттная от компании Кратки, польская, с системой очистки стекла. Дымоход установили из аустинитовой стали компании Теплов и Сухов и вывели его непосредственно выше конька на полметра. Дымоход длиной около 9 метров. Это дает нам возможность топить топку практически во всех режимах, и при этом стекло остается чистым. Также благодаря длинному дымоходу у нас нет проблем с тягой, и практически во всех режимах топка горит хорошо. Очередной камин, очередной довольный заказчик.